Не жалея живота и кошелька, за один только вчерашний день независимости американцы потратили миллиард долларов на выпивку и 7 миллиардов на еду. Федерация розничной торговли страны подсчитала, что в свой самый любимый праздник только соуса для барбекю купили на 42 миллиона долларов. Хот-догов было продано 150 миллионов штук. Каждый второй запасся алкоголем, потратив вроде бы немного, до 40 долларов, но в масштабах страны выручка миллиардная. Каждый пятый купил патриотическую символику, звездно-полосатую кепку, очки или майку, заодно и гардероб обновил. Вот и получилось, что каждый житель огромной страны потратил в среднем 300 долларов, превратив День независимости еще и в праздник для торговцев.